Хорошо. Через 500 метров держитесь левой полосы. Просто прямо ехать нам надо будет. Ехать надо будет Челябинск. Поворот налево. Прямо ехать. Там кольцо. Лево. Нет, это... Что там есть? Вижу, что кольцо. Где тут полоса? Левое. Да, левая. Правая направо пошла, а нам налево. А левая налево, да? Да. Нам налево. Держитесь левой полосы. За этим фуром. Держитесь правой полосы. Даже тут обгоняют на кольце. Мигалку выключи. Моргалку. Кафе, отель. Тихо, сейчас. Куры несушки. Вам надо куру? Отвались. На фуре автодом сделаем. Да, Пусть не ездит. вот эта часть. Внимание. 1,6 дача. Стороны. Река черная. Река черная. Дачки. Сейчас проедем это, выключим. За нами как зеленая и куры тащится. Сейчас